Господи, кто обитает в жилище Твоем, или кто вселится во святую гору Твою, ходя непорочен и делая правду, глаголя истину в сердце своем, и же не ульсти языком своим, и не сотвори искреннему своему зла, и поношение неприятно ближнее своя, уничижен есть пред ним лукавное, боящая же ся Господа славит, клянися искреннему своему и не отметайся, серебра своего не даде в лиху, и мзды на неповинных неприят, творя сия не подвижется вовек.